часто люди говорят, ты сильно строгий пастырь, ты такой придирчивый, Бог он всех любит, он всех прощает, а ты вот это вот не даешь, это самое никому, жить нормально, верить нормально. нормально. Кто так думает? Кто сидит и осуждает, и говорит, да я верю в Бога, все это ерунда, все, что ты говоришь и так далее. Ты такой злой пастырь. Я знаю, что такие люди есть здесь. И такой не один человек. И много таких людей, оно ушло из церкви. И другие есть такие верующие. И даже есть служители, которые так говорят, тут сильно строго, это все не важно. Такой строгий пастырь. Мне просто нечем больше заниматься, вот строгим быть, и все. И знаете, что сказал Иисус? Некто сказал им, Господи, неужели мало спасающихся? Что ты вот это, пастырь, рассказываешь? Достаточно верить по-своему, что хочешь так и делать. Что ты вот это не даешь покоя? Неужели мало спасающихся? Он же сказал им, подвязайтесь войти сквозь тесные врата, ибо, сказываю вам, многие поищут войти и не возьмут. Обратите внимание, кто это сказал? Иисус. Вот это меня, ты знаешь, и беспокоит больше всего. Потому что это сказал Иисус. На основании Его Слова держится весь мир. И дальше он продолжает, и он говорит, когда хозяин дома встанет и затворит двери, тогда вы, стоя вне, станете стучать двери и говорить, «Господи, Господи, отвори нам!» Но он скажет вам в ответ, «Не знаю вас, откуда вы». Вопрос, так это я придумал? Или это сказано в Слове Божьем. Матфея об этом же описывает, что многие придут, будут стучать и говорить, «О, мы пророчествовали, мы бесов изгоняли, мы чудеса творили». А Иисус что им скажет? «Я не знаю вас». Почему? Потому что он говорит, что вы неправедны. Евангелие благодати является правдой Божьей. Иисус является правдой Божьей. Слово Божье является правдой Божьей. Аминь. Что написано в Матфея? Те, которые взяли Слово и строили дом, строили жизнь на Слове, благоразумные. Те, которые не строят на Слове, а я просто это из Библии взял, я просто пророчествую. Сегодня много из пророков, которые даже в церковь не ходят. А я просто там молюсь, а я там чудо какое-то сделал. А я еще что-то сделал. Но те, которые не строят на слове, которые не пребывают в слове, безумные, безрассудные. То есть люди, которые не имеют рассудка. Люди, которые не имеют мозгов. Люди, которые не имеют ума. Поэтому они говорят, ну Иисус, ну ты там такие стандарты показал. Ну что, мало спасающихся? Он если вы не сфокусируетесь на этих воротах, вы не войдете в Царство Божие. Что это за ворота? Ворота – это Слово Божье. Ворота – это Завет Божий. Вот ворота Божьи. Это является воротами Божьими. Слово Божье, Завет Божий. Договор Бога между тобой и между Ним. Между церковью и между Богом. Вот это является. Вот это есть ворота. Вы так много Библию читаете, вы так много изучаете. Посмотрите. Сколько можно, сколько вы мест читаете? 50, 100. Мы изучаем завет. Вот они. Ворота. Откровение. 22 глава. Последняя глава Библии. Иисус рядом с Отцом послал своего ангела чтобы он рассказал, что будет и как будет. И неправедный пусть еще делает неправду. Нечистый пусть еще сквернится. Праведный да творит правду еще. И святый да освещается еще. Поэтому очень легко можно определить, кто чем занимается. Кто-то делает правду, кто-то освещается. А кто-то занимается чем-то другим. Кто-то соблазняет. Вы знаете... Потому что есть многие люди, из-за них люди из церкви уходят, из-за них люди не приходят в церковь, из-за них люди отступили, из-за них люди упали. И те люди себя считают верующими, которые соблазняют дальше людей. И таких людей достаточно есть. Иисус говорит, поэтому вот этих лжепророков, лжеучителей, как вы можете узнать? По плодам. Все гряду скоро, и возмездие мое со мною, чтобы воздать каждому по делам Опять напряга какая-то. В вашей Библии тоже это написано, нет? Все гряду, скоро Иисус говорит, возмездие мое со мною, а где же любовь? Чтобы воздать каждому по делам его. Ага. Любовь буду действовать по плодам. Есть плоды, будет любовь. Я есть альфа и омега, начало и конец, первый и последний. Блаженны те, которые соблюдают заповеди Его, чтобы им иметь право на древо жизни и войти в город воротами. Какие ворота? Вот они, ворота. Слово Божье является воротами. Завет Божий является воротами. Поэтому мы так тщательно пребываем, изучаем, уделяем этому время. Потому что это есть ворота. А вне псы, чародеи, любодеи, убийцы, идолослужители и всякие любящие и делающие неправду. Кто такие псы? Псы это люди, которые уверили в Бога и отступили. Те, которые отвернулись. Те, которые пренебрегли благодать Божью. Второе, чародеи, колдуны, волшебники. Непокорность есть такой же грех, как волшебство. И противление тоже, что идолопоклонство. Ефесянам 5 глава, что написано? Блудники, нечистые, любостяжатели, когда человек нечистый. Когда в нем есть грех, и он не очистился, он не кается, он не разбирается с этим делом, он пребывает, он нечистый. Любостяжатель, жадный, мамонщик, сребролюбивый, деньги на первом месте. Всякий такой, написано, есть идолослужитель, не имеет наследия в Царстве Христа и Бога. Наша цель – ворота. Вне псы, чародеи, любодеи, убийцы, идолослужители и всякие, любящие и делающие неправду. Аминь. Вот тот начальник синагоги, да, и все те фарисеи, которые умники собрались и осуждали Иисуса. Они как, любили правду или нет? Когда Иисус развязал женщину, исцелил. Как люди, которые осуждают нас, то, что, например, кто-то полагает жизнь для спасения других людей и так далее. Поэтому первое, это люди, которые отступили от Бога, от благодати Божьей. Первые псы они не войдут. Я Иисус послал ангела моего засвидетельствовать вам сие в церквях. Я есть корень и потомок Давида, звезда светлая и утренняя. И дух, и невеста говорят, приди, аллилуйя. Дух Святой, Дух Божий и невеста – это церковь. Они работают в единстве, Иисус показывает. И духи невеста свидетельствуют о Христе. И слышащий да скажет, приди, жаждущий пусть приходит, и желающий пусть берет воду жизни даром. Также свидетельствую всякому слышащему слово пророчества книги сей. Если кто приложит что к ним, на того наложит Бог язвы, о которых написано в книге сей. Если кто отнимет что от слов книги пророчества сего, у того отнимет Бог участие в книге жизни, и в Святом Граде, и в том, что написано в книге сей. Аминь. Мы говорим о Библии. Кто-то понимает теперь, чем мы тут занимаемся? Вы понимаете, почему у вас пастырь такой противный? Вот такой дотошный, вот такой противный пастырь. Сколько он еще будет Библию читать? Я иду в ворота. Аминь.